Я вас приветствую, братья и сестры, любовью Господа Иисуса Христа. Сегодня я хочу, отталкиваясь от одного места Писания, из послания Римлянам, 15 глава, 23-24 стих, порассуждать. Апостол Павел собирается ехать в Испанию и пишет письмо в церковь в Рим с тем, однако же, чтобы и побывать по проезду и в римской церкви тоже. Он здесь пишет, вот 24 стих: «Когда предприму путь в Испанию, приду к вам, и, надеюсь, проходя, увижусь с вами, и что вы проводите меня туда, как скоро наслаждусь общением с вами, хотя и отчасти». Апостол Павел говорит, что общение с римской церковью для него будет наслаждением. Также и когда он пишет письмо Тимофею, второе послание, 1 глава, он говорит, что исполнится радостью он, когда будет общаться с Тимофеем. Он наполнится этим удовольствием, этой эмоцией быть в общении, быть в разговоре, в присутствии этого своего ученика. И действительно, в нашем с вами положении, вот в этом закрытом, в самоизоляции, мы стали особо сильно чувствовать ценность общения, ценность живого, настоящего человеческого общения. То, что и сейчас мы с вами общаемся через интернет, как-то это все не за правду, немножечко как бы не вживую, и нереальность какая-то в этом есть. И гораздо лучше, гораздо приятнее, гораздо большее наслаждение мы получаем, когда разговариваем лицом к лицу. И апостол Иоанн в своем послании в 3, когда пишет Гаю, другому своему ученику, он говорит, 13 стих: «Много имею писать я, но не хочу писать к тебе чернилами и тростью, а надеюсь скоро увидеть тебя и поговорить устами к устам». Сама Библия является отражением борьбы верующих за близкое общение, за преодоление расстояния между верующими. Ведь Слово для чего писалось? Для чего эти все истории, для чего все эти рассказы записаны на бумаге? Потому что многие люди жили далеко от проповедника, далеко от пророка, от апостола. И чтобы услышать это слово, пообщаться как бы с апостолом или с пророком, для них и писались эти свитки, отправлялись с гонцами в эти общины, и там зачитывались. И люди как будто бы слышали слова пророка или апостола вживую через бумагу. Также и Бог далек от нас, но именно через Слово мы сокращаем это расстояние, или Он сокращает расстояние до нас, чтобы говорить к нашему сердцу. И вот в этом общении, на удаленке, да, через бумагу, есть некоторая неполнота. Мы все ожидаем, когда мы наконец-то увидим Бога лицом к лицу. Это самая лучшая награда, которую нам Писание обещает, быть с Богом рядом и видеть Его лицом к лицу. И наше с вами общение друг с другом такое же ценное и такое же наслаждение получаем больше, чем вот интернет-общение личное. В этом личном общении, конечно, и слова те же самые, да, но есть, например, жесты какие-то, какая-то мимика, есть интонация особенная, то, что трудно бывает выразить. Апостол Павел, например, говорит в послании к Галатам: «Хотел бы я изменить голос свой», то есть говоря, что вот он хотел бы удивиться, но на бумаге это трудно отразить удивление. И он старается, даже вот описывая словами, как бы он хотел удивиться, чтобы галаты поняли его изумление, то, что они вдруг стали проповедовать не то Евангелие. Иисус Христос, говоря, где 2 или 3 будет собраны во имя Мое, там и я посреди них, Евангелие от Матфея, говорит о том, что именно общение церкви, именно сбор церкви в собрании является обязательной частью присутствия Бога, Иисуса Христа, с человеком. То есть не каждый по отдельности, каждый дома, да, но собираясь вместе во имя Христа, мы получаем обетование, там точно будет Иисус Христос своим Духом. И сатана знает это. И его цель – разрушить это общение, разрушить, чтобы все были по домам, были в разделении. Говорит Иисус: «Поражу пастыря и рассеется овцы». Это правило, этот закон, он работает. Сатана хочет, чтобы пораженный пастырь Христос привел к
деления учеников, чтобы церковь не существовала. Сатана просил сеять вас как пшеницу, говорит он Петру, Евангелие от Луки. То есть просеять слабых от сильных, чтобы слабые потеряли веру, потеряли в этих гонениях, общением друг с другом, и тем самым потеряли связь с Богом. Также Иоанн говорит в послании своем первом, что наше общение с Богом, а ваше общение с нами. Тем самым как бы соединяет и верующих, и с Богом как бы в одно общество. Мой папа, он работал пожарным большую часть своей жизни, и вот он меня как-то учил, как же тушить костер. Вот, говорит, на даче вот мы жжем костер, и тушить его, ты же знаешь как? Я говорю, ну что такое, взял ведро воды, налил в костер, вот и все. Говорит, нет, ты нальешь туда воды в центр, там жар сильный, и вода, конечно, испарится, часть угольков будет холодной, но огонь не погаснет до конца. Там где-то внутри будет еще тлеть, и может даже разгорится, и будет пожар дальше. Ты сначала, говорит, раскидай его, чтобы жар весь отошел, чтобы угольки были по кругу, и начинай тушить с краю ведром этим, и по спирали до середины. Сначала туши слабые очаги тепла, а потом уже в конце и самый центр, где уже не такая сильная температура, где уже все подостыло. И сатана знает это. Он знает, что чтобы церковь уничтожить, чтобы уничтожить общение и Дух Святой, чтобы не действовал в людях, нужно их рассыпать, разбросать, чтобы жар не согревал друг друга нас, чтобы мы были каждый за себя, каждый в отдельности, и тушить от слабых к сильным, пока не уничтожит все. Апостол Павел хотел прийти к фессалоникийцам, он говорил, чтобы быть с ними в общении, в первом послании. Но, говорит, помешал мне сатана. Сатана хочет помешать общению церкви, и сейчас в самоизоляции многие из нас особенно тоже чувствуют вот это вот давление мира через телевизор, через интернет тот же самый. Такая каноническая притча, что дьявол ходит как рыкающий лев, ища кому позвонить, особенно на собрании. Но кроме того, он ищет, кому бы написать, кому бы скинуть видео какое-нибудь, кому-нибудь скинуть новости, чтобы отвлечь, чтобы разрушить общение церкви. А мы на этой удаленной встрече, на этих удаленных общениях тоже можем противостать. Как бы собирать из маленьких копеечек большой рубль, из маленьких крупинок вот этой бедности нашей в общении, собрать большое богатство Христово. Например, взял по телефону и позвонил брату и сестре, пообщался. Да, ты далеко, да, ты не рядом, но это тоже общение, это тоже слово. Можно написать, можно смотреть и самому комментировать, даже и вот в нашей группе или на YouTube-канале. Можно молиться вместе с другими братьями и сестрами. Позвонил и скажи, вот какая у тебя нужда? Такая-то, а у меня такая-то. И вы молитесь, каждый, конечно, у себя дома, но потом созваниваетесь снова, говорите, как Бог ответил, а вот я вот молился за тебя, как у тебя дела? И общение по этой копеечке, по этим частичкам, оно будет собираться. Мы можем изучать Писание на удаленке, друг друга спрашивать, скажем, давай разбирать место одинаковое. Ты читаешь главу, он читает главу, опять созвонились, что ты услышал из этого, что ты понял, а я вот это понял, а я вот это услышал, Господь мне так проговорил. И это тоже общение, оно нам будет помогать и будет способствовать. Совместные посты, конечно же, тоже, совместные молитвы, совместный разбор. Ну и ходите в гости иногда. Кого вы знаете, что здоровые люди, кого знаете, что родственники ваши, никто не запрещал поддерживать родных. А по секрету скажу, что мы родные друг другу. Желаю вам оставаться в общении, желаю вам по этим крупинкам собирать общение, настоящее христианское, не затухать и гореть духом, как и вживую, так и на удаленке. Пусть Господь вас благословит. Аминь.